Эйфория отель Тикерова. У вас тут разное время будет. У кого-то на 11, у кого-то на 12.30. Баклановы на 12.30, все остальные на 11.00 будешь ждать Ариф. Все правильно? Да. Совпадает. Отлично что будет проходить на этой встрече рассказываю, называется она инфококтейль ваши отельные гиды расскажут все о регионе, в котором вы будете отдыхать, то есть о Кемере также о вашем отеле, о всех платных бесплатных услугах, которые там предоставляются, также вы будете работать с вашими документами и обсуждать важные вопросы, которые связаны с вашим обратным вылетом домой, поэтому обязательно приходите и также всем составам для чего это надо, расскажу вам, не переживайте немножко попозже расскажу как вы сможете узнать вашего отельного гида? Завтра вы спускаетесь на ресепшн увидите, каждый представитель нашей компании имеет определенную униформу, я думаю, вы не перепутаете. Можете посмотреть, запомнить, белая рубашка с логотипом компании Coral Travel, синие брюки или же синяя юбка, и каждый представитель имеет вот такую ID-карту, то есть спокойно подходите, наверняка это ваш отельный гид, не перепутаете. И убедительная просьба, не опаздывайте, пожалуйста, на инфовстречу, поскольку ваши отельные гиды закреплены еще также и за другими гостиницами, и вы, как вы понимаете, понимаете, если вы задерживаетесь, то он, в свою очередь, опаздывает на встречу к другим гостям, поэтому, пожалуйста, будьте взаимовежливы. А сейчас, уважаемые гости, давайте о пометках вам расскажу. Первый у нас идет авиабилет. Вы все воспользовались услугами авиарейса. Этот рейс нерегулярный, и авиакомпания имеет за собой полное юридическое право изменять номер рейса, время вылета и даже аэропорт приземления, если у вас в городе их несколько. Да, это правда. И вас об этом не предупреждают, об этом заботится ваш туроператор. Поэтому завтра на инфовстречу обязательно возьмите с собой авиабилет и ваш отельный гид. Перепишет всю необходимую для него информацию и передаст ее в офис для дополнительного для того, чтобы ваш отельный гид убедился, чтобы все пересекли границу Турции. Полиции на надо знать, для чего вы сюда приехали. Они видят, что у вас уже штамп стоит, они знают, что вы пересекли границу, но цель вашего визита, визита они не знают. Вас, когда регистрируют, указывают, что вы туристы, вы приехали на отдых. Указательской помощи расскажут алгоритм ее получения. Завтра уважаемые туристы день резервации экскурсий. Почему именно завтра? Поскольку у нас каждый день приезжает большое количество туристов и мы стараемся заранее группировать экскурсионные группы для того, чтобы не получилось так, что вы хотите посетить какую-либо экскурсию, но мест. На нее уже не осталось поэтому пожалуйста заранее записывайтесь на экскурсии Каждый экскурсии у нас имеет свой график посещения бывают экскурсии которые проводятся 2-3 раза в неделю бывают которые только один это стамбул иерусалим например дайвинг каппадокия поэтому будет у вас свободное время уважаемые туристы перед сном на пляже на море пожалуйста ознакомьтесь с информацией завтра уже ваш отельный гид предоставит всю необходимую и подробную информацию сначала вы посещаете парные как в так и сухие. После чего отправляетесь в главный зал, в основной, где находится большой мраморный камень. Он подогревается изнутри, и вам специальной шелковой рукавицы кесе называется, делают пилинг всего тела. Также у вас будет будут массажи, пенные массажи, вам нанесут грязевые маски на лицо, в вашем распоряжении будет бассейны, джакузи, и между процедурами вы сможете выпить чашечку кофе или чай. То есть звучит заманчиво, согласитесь. Но хочу вас предупредить, что в некоторых отелях к вам могут подходить люди и предлагать посетить турецкую баню на территории вашего отеля абсолютно бесплатно. Но бесплатным будет только вход, так как все знаете поговорку: бесплатный сыр только в мышеловке. А на выходе вам уже выставят счет высокий. Вам придется заплатить за все дополнительные услуги, которые, собственно, и являются изюминкой самого хамама – это пилинги, арома-массажи. Поэтому, пожалуйста, будьте очень аккуратны и консультируйтесь лучше ваших отельных гидов, где на территории Турции предоставляют качественный пакет услуг и сервиса.